Transcrição e Рада вас вітати, шановні глядачі. Традиційно у цій порі запрошую вас стати учасником програми столиця. У першому її ефірі ми будемо говорити про енергетичну ситуацію в країні. Якщо вам здається, що ця тема не стосується кожного з нас, то мушу вам сказати, що ви помиляєтеся. Уже не перший тиждень частина Києва не отримує гарячої води, і поки ніхто не дає однозначної відповіді, чи буде цієї зими в наших квартирах комфортна температура. Усе це якраз і є наслідками критичної ситуації. На енергетичному ринку України більше знає мій їсть експерт з енергетичних питань. Олег Гавриш. Вечір вам добрий. Рост глядачам нагадаю, що ви маєте можливість також долучитися, поставити своє запитання. Дуже легко для цього варто лише набрати номер нашого прямого ефіру 223-09-71. Отже, Олеже, ну власне, майже від червня ми чуємо, що на енергетичному ринку склалася критична ситуація. Скажіть, будь ласка, за ці два місяці чи зроблено щось, аби вийти із цієї ситуації, аби вона покращилась, чи навпаки вона погіршується? Ну, понимаете, какая ситуация? На самом деле э, лето это тот самый период, когда необходимо максимально запасать топливо и готовиться к зиме. Э, и сейчас такое. Очень как бы, необычная, к сожалению, в худшем понимании этого слова ситуация, когда газ, по сути, мы в ПХГ не закачиваем, по крайней мере, в должном объеме не закачивается газ, и уголь мы тоже не можем накапливать. Понятно почему. То есть с газом мы прекратили закупки России, mm -hmm. потому что Россия отказалась пересматривать формулу цены. Они согласились немного снизить цену, но не согласились на глобальный пересмотр формулы цены, и правительство не хочет, чтобы, скажем так, его Россия имела возможность шантажировать его тем, чтобы в любой момент там, эту скидку которые не предложили убрать, и таким образом э, имела, скажем так, э, инструмент влияния на э, Кабмин. И вторая проблема – это уголь. Конечно, это э, то, что происходит на Донбассе. Мы знаем, что целая куча шахт прекратила добычу угля, что э, множество там добывающих предприятий находятся в зоне проведения ТО. И, конечно… Тут э, тоже очень э, большая проблема. На некоторых э, тест, например, на тест на востоке Украины, осталось запасов угля буквально на 15-17 дней. Mm -hmm. э, это очень мало, обычно такие запасы там на месяц, на полтора, по крайней мере, имеются. Э, заменить чем-либо быстро газ и уголь тоже довольно сложно. То есть там может быть мазут, но мазут очень дорогой, и, и как только на него появится спрос, там вообще совершенно рыночная ситуация. Mm -hmm. Цена, конечно, его вырастет. Да, правительство смогло сделать некоторые шаги в отношении организации реверса из Словакии. То есть мы смогли договориться с Еврокомиссией о том, чтобы они как-то надавили на словаков. Какой-то объем реверса все-таки стал возможным. Но, к сожалению, это не 30 миллиардов кубов. То есть Словакия так и не, дала, не открыла большой реверс. Она открыла только малое направление. И там, опять же, в этом направлении нужно достроить небольшую перемычку. Она пока еще не достроена. Но, а я сегодня читала, что с 1 вересня уже будет добудованный цей газ Угу. и і що, здається, чи 23, чи 25 мільйонів на добу буде перекачуватися. Да, ну, розумієте, все равно, по итогам года там 6-7 миллиардов кубов газа, плюс такой же объем, который мы можем покупать в Польше и Венгрии, uh -huh. суммарно это 12 миллиардов кубов газа. Мы из России импортировали 30. Uh -huh. То есть нам половину еще этого объема, как минимум, даже больше, нужно закупить. Нас бы значительно выручил и Словакия, если бы они открыли бы полностью свою трубу. Потому что в вот этой маленькой перешейке, которую достраивают, uh -huh. это вообще не работающий трубопровод. Но у них есть работающие трубопроводы, которые не загружены полностью. И по ним можно поставлять газ в обратную сторону, направление Украины. Но Словакия опирается, потому что у них этот объем законтрактовал Газпром, он оплачивает ему полностью весь этот объем, и ну газа не качает, но при этом просто платит за то, чтобы это стояло. Все равно как стоит на стоянке ждет вас такси, да, вы платите просто по счетчику там, чтобы за ожидание. И, конечно, это противоречит законодательству европейскому, противоречит энергетической харке, противоречит третьему энергопакету, и Евро... ну, Словакия не может так поступать. Тем не менее, она это делает, потому что достаточно большие деньги получает от российского Газпрома. Как долго Украина может може ще демонструвати е, таку принципову позицію щодо Газпрому, е, ну коли настане е, та межа, коли оця принциповість уже буде критичною і не на користь. Понимаете, какая ситуация. Дело в том, что э, здесь правительство выбрало уже как, определенную стратегию. Эта стратегия называется «идти в банк». То есть э, в свое время, я еще раз скажу, что это было, когда подписали договора, они самые выгодные для Украины в 2009 mm -hmm. году, э, по такой стратегии хотел идти Ющенко и Фирташ. Они хотели идти до конца, дождаться пока э, из-за проблем с Украиной замерзнет вся Европа. Когда европейцы надоест замерзнуть, они уже сильно надавят на Россию, mm -hmm. и договор будет в нашу пользу. Тимошенко немножко сломала эту схему, она решила поскорее все это решить, эту проблему, приехала и подписала соответствующее соглашение. И сейчас господин Сынюк, он занял ту же позицию, что Ющенко и в свое время, и так сказать, Фирта, что он идет по тем же самым стопам, он хочет идти в банк уже до конца, один раз попытаться подраться с Россией до того момента, пока там. Конечно, это для всех плохо, но то есть это может быть хорошо глобально, если мы выиграем получим новый контракт. Mm -hmm. это будет, то есть он будет на белом коне, и это будет такой случай, когда впервые действительно интересы Украины смогли отстоять. Mm -hmm. А, а от як тоді в такому випадку ви прокоментуєте, десь в середині липня були заяви і продана, і Гройсмана про те, що Україні не вистачає 6-7 мільярдів газу кубометрів, і їх треба закупити в Росії. Тобто, це вже такі маленькі кроки назад, що ну, все-таки починають риторику подібно. Газа в ПХГ на сьогодні, якщо дуже сильно економить, так як зараз, якщо це включає цілий район Києва, від поставок гарячої угу. води і так сказати? не включать отопление на полную мощность зимой, mm. хватит только до середины января. То есть я боюсь, что 6-7 миллиардов кубов, это все-таки нам не хватит. Нам нужно еще миллиардов 10. Mm. Вот. И ну даже если 6-7... В любом случае договариваться нужно. То есть, либо со словаками, в конце концов, либо с Россией. То есть, понимаете, какая ситуация? Если мы хотим уже действительно идти в банк идти против России, нам сейчас нужно там, все возможные деньги. Вот Укрнафта, например. Mm -hmm. Прекрасная компания, у нее куча прибыли. Вот она не хочет делиться с государством этой прибыли. Вот нужно забрать у Корнафта эту прибыль и вложить, грубо говоря, с расширением мощностей реверсных на, так сказать, перенаправить его на автогаз автогасакционирую коронавты половину 50 процентов uh -huh. и направить их на строительство как можно скорее на расширение этого потока уже работа должны идти день и ночь, уже должны там ну все максимально кипеть да я пока что-то не вижу там вообще никаких работ uh -huh. то есть пока то что делается это очень такая рискованная политика которая направлена чисто на то чтобы взять так сказать на, на испуг uh -huh. россию если у нас работает, ну, я же говорю еще раз, что молодец, премьер-министр будет на белом коне. Если она не сработает, то, к сожалению, мы с вами все проведем очень холодную зиму. Слухаем <зыва> первое запитание от глядачей. Вечер вам добрый. Добрый вечер. У меня такой вот вопросик. Ну, сама, вот, насколько я понимаю, нам в на газах хватит не только до января, но и туда сама дальше. Вот. Такой вот несомненный вопрос. Скажите, пожалуйста, а почему вот ущемляют киевлян? Им воду горящую отключили в уже как поясняют нехваткой газа. Второй вопрос. Но мы что платим за газ, у нас как делается? В то время, когда нет воды горячей, поднимают плату за газ. Объясняют это тем, что вы греете воду, якобы используете больше газа. То смысл отключать Году, щоб його бульсака, хотя ми його сама больше не, не используем, потому що машинки ти у указу автомати, чайники, електрически, а в основному только вот скажем, если вот когда есть вода, моя сім'я платить 48 гривень за газ. Кеда вода нету гарячі, не знаю кто считает, виставляють 96 гривень за газ. Объясните, пожалуйста, почему так? Дякуємо вам за запитання. Ну, смотрите, на самом деле, действительно, Киевэнерго работает на газе, потому что, как и множество котельных в городе Киеве, потому что это вопрос экологии. И ну, они, конечно, могут прийти очень быстро на мазут, но, тем не менее, в основном они все работают на газу. И это вопрос то, чтобы у нас была там более-менее чистая атмосфера в городе и так далее, и никто никогда в жизни не придет на уголь, так сказать, все эти заводы. Так вот, вы знаете, все котельные и mm -hmm. Киевэнерго, все наши ТЭЦ. Так вот... С 1 августа э, правительство, именно из-за того, что оно вело режим жесткой экономии, ограничило на 30%, на треть, поставки газа всем потребителям, э, в том числе и Киев энерго, в том числе и другим, и котельным и так далее и тому подобное. Поэтому вот то, что мы сейчас не имеем сказать горячей воды, отопления, это как раз прямое следствие того, в, Ки в Киеве, mm -hmm. что а, мы начинаем экономить газ в ПХГ, и готовиться к газовой войне. Вот то, что отключили несколько районов на сегодня, это уже первый шаг к этому. Сейчас, если будет принято а, чрезвычайное положение в энергетике, закон об этом чрезвычайном положении, то я вам сообщаю, что можно отключать вообще а, один человек может принимать решение в Минэнерго, об отключении не только там, целых районов или городов от э, поставок mm -hmm. газа, но и целых промышленных предприятий, например. То есть что такое отключить дом, например, металлургического завода от поставок газа? Это дом на три дня не проработает, потом ее можно просто выкинуть и покупать новую, это 100 миллионов долларов. То есть это можно уничтожить заводы, в принципе, за пару месяцев. Та же самая ситуация э, с «Киевэнерго». Самое худшее что это приним... может решение, об этом может принимать mm -hmm. один человек. Вот представьте, вот я у меня завод, да, там вот у кого-то там э, Киев Энерго, у кого-то еще что-то. И вот э, меня могут отключить этот человек, mm -hmm. может не отключить. Сколько ходаков с деньгами завтра выстроится у него в приемной? Именно поэтому этот законопроект, который завтра должны голосовать, не прошел комитет по борьбе с организованной преступностью коррупции. И этот комитет Верховной Рады признал его коррупционным. Тем не менее, его снова выносят на голосование. И Но завтра он был его будут. голосовать. в первом не, В чтении, а чтение его выносят, несмотря на. Всі до нього були. Чим аргументують як уряд аргументує необхідність такого законопроекту, Аргументу... який розкритикували ну, всі. Аргументують тим, що необхідно боротися з Росією, і потрібно підготуватися к ему. Необхідно іміти всі можливості підключенню. Це хто це, це просто мова йде лише про відключення е газу для, для тих споживачів. Там вот. даже еще больше возможностей. На самом деле, э, речь идет о том, что, несмотря на все заключенные коммерческие договора, э, министр может принимать решение, у кого что забрать, куда направить. Например, даже вплоть до того, что если у человека есть на дворе там, тонна угля, то этот закон дает законные основания для того, чтобы к вам приехали на двор, забрали тонну угля представителей там, Минэнерго и увезли. А рассчитались со временем по той цене, которую там, Минэнерго сейчас счет нужным. Может быть. Ваши прогнозы щодо завтрашнего голосования? Цей законопроект будет поддержан депутатами? Я вообще не знаю, как пройдет задачное голосование, потому что оно будет в закрытом режиме. Видимо, специально сделали для того, чтобы все-таки ну, все эти законы прошли. Но там я хочу заметить, что, кроме этого, закона очень много, очень сомнительных норм, например, закон 23.09А, в котором там указывается повышение арендной платы на нефть, на газ, на руду, железо, на уголь и так, далее, и так далее. Целый ряд вещей, которые тоже стратегические для экономики. Вот представьте, у нас надо, чтобы добывали больше угля сейчас, потому что оно готовится к зиме, у нас mm -hmm. газа нет и на уголь вводится, например, повышается арендная плата. Это довольно сильно бьет по шахтам, они просто станут нерентабельны. Такая же ситуация Например, у нас, сейчас... на галль, да. нас и так, на да. давайте посмотрим, так она будет вообще такая сбыткова, что придется закрывать шахты. Давайте теперь посмотрим по ситуации, например, по доллару. Доллар сейчас просел, вернее, как бы наоборот поднялся, гривна просела, да? Почему? Потому что есть проблема в торговом балансе, и нам не поступают поступления за рубежа. Вводится дополнительная, сказать, рентная плата большая на железорудное сырье, основную статью экспорта из Украины. Сталь и железорудное сырье, сталь получает из ЖРС. В результате получается Тоже, що э, ми встановим таким рішенням э, зрубної комбінати, ми встановимо металургічний комбінат, у нас не буде притока валюти страну. Сколько буде долар через 3 А чого просто власники цих комбінатів, э, чого це не розглядати з позиції, як власники цих комбінатів отримуватимуть менше прибутку? Ви розумієте, вот в чому діло? Вони э, зараз отримують, у них. Э, На ЖРС конкретно в апреле месяце была повышена уже ставка до 6%, сейчас повышают до 8%. Сейчас они работают с минимальной рентабельностью. То есть у них по итогам э, первого полугодия там э, где убыток, где минус, где там небольшой плюс. Если это повысить на 8%, они все ляжут в убыток. Проще просто заморозить этот проект и остановить mm -hmm. его, людей отпустить. Ну, представляєте, що це восток України, эти там э, роботи 50-100 тисяч роботів вийдуть на вулиці без роботи, им що обіцяють, що це в Києві це рішення було прийнято благодаря Арсению Петровичу. Що буде далі? То добре, тоді я переформулюю по іншому запитання. Но ну, ви ж розумієте, що Арсеній Петрович, ну і власне. Ті люди, які ініціювали цю норму, вони ж розуміли, до чого вона приведе, з якою метою вона тоді була введена. Мені каже, що Арсені Петрович на насамкінець немножко все-таки не при ділах, потому що сходять з того інформацію, которую я знаю, это решні приймав Минфин. МінФін. Мінфіні свят аналітики узко заточені на фінанси, угу. соответственно, ні та сказати. Ну, посчитали вот так. Они не подумали о каких-то последствиях промышленных что Они так глубоко не думают. Mm -hmm. Они говорят, где есть деньги? Вот здесь еще немножко есть теплица жизни. Давайте их обложим mm -hmm. еще по полной программе. То есть это просто непрофессионализм mm -hmm. отдельных людей в Минфине, в Минэкономике. Может быть. А может быть, просто умысел, когда, например, там действительно определенные олигархи боролись с другими, решили. Mm -hmm. Ну, из этой борьбы в конце концов пострадает вся экономика страны и вся страна. Да, можно было, и нужно сейчас повышать однозначно доходную часть бюджета. Но можно, например, зарезать расходы. То есть, можно сократить, сколько воруют из бюджета денег. Давайте как бы, подумаем об этом. Давайте посмотрим все нецелевые программы, все субсидии, которые платят из бюджета. Uh -huh. Давайте просто их лишим. Субсидии, не, я имею в виду не физические лица, не для населения, они минимальные, uh -huh. А для различных компаний, которые, как присовские живут за счет государственных средств. Uh -huh. Вот давайте их обрежем, и тогда как бы, будет возможность финансировать армию, будет возможность финансировать, что очень важно, конечно, финансировать АТО. Uh -huh. Слухаем запитание от глядача. Вечер вам добрый, мы вас чуем. Алло. Алло, мы вас не могу говорить, будь ласка. Чи є ви на связку? Алло, добрый день. Добрый вечер вам, говорить будь ласка. Да, я хочу спросить, у меня такой вопрос, я поняла так, что платить... Говорить, говорить. Говори, шановна глядачка. Да, да, да. Я хочу спросить. Значит, поняла так, что топить будут плохо. Плохо будут топить. Значит, люди начнут включать электроприборы. Я хочу спросить эксперта, выдержат ли сети наши вот это вот, все эти электроприборы и отопительные, и бойлеры, и кондиционеры на отопление. Угу. Дякуємо вам за запитання. Знаете, в принципе, на сегодня сети они не загружены на 100%. Действительно, есть определенный резерв. Но и ситуации такой, как будет это зимой, мы еще не попадали. Поэтому я не исключаю, что действительно будут проблемы, особенно если это касается старых домов и так далее и так далее. То это будет однозначно, сказать, mm -hmm. сложность и так дальше. Но с другой стороны, я хочу сказать всем, кто еще не купил там отопительные приборы или бойлеры, и кто не установил себе бойлеры, что на самом деле, действительно, зима ожидается такая, что сейчас самое время пойти их и купить. Потому что, ну, я, например, купил, потому что действительно могут быть большие проблемы. Если сейчас начнется такая вот жесткое противостояние газовое с Россией, mm -hmm. то как минимум на 30%, уже, уже на 30% ограничили. Ограничить еще больше. Поставки газа для Киева энерго для других, так сказать, для, ну, для котелин, для других производителей тепловой энергии и горячей воды. Давайте крышечки поговорим и про выдобыток властного газу. Минаэргу звітує, что в останні несколько месяцев они збільшують выдобыток. Про які тут цифри йдеться? Я вам объясню. У нас частные компании увеличили добычу на 11%. Именно благодаря тому, что была высокая цена на газ, была довольно нормальная рентабельная ставка, и это позволяло добывать газ. Государственные компании на самом деле сократили добычу. Угу. Где-то на 3% сократили. То есть... Государственные компании работают в этом смысле менее эффективно. Понятно почему. Потому что чем больше ты обложишь налогами компанию, чем больше ты заставишь, повесишь на нее всего, тем меньше у нее желания что-либо делать. То есть вот Понимаете, какая ситуация? Как бы, если вы зарабатываете на работе много, и вы можете, чем больше вы поработаете, тем больше вы заработаете, то вы будете работать как следует. На этом построен капитализм. Если вы, как при коммунизме, получаете определенную зарплату, ну, зачем вам еще напрягаться? Вот сидите от звонка от звонка и уйдете. Та же самая ситуация работает и в на рынке нефти и газа. И фактически эти компании, которые на сегодня добывали этот газ, им повышается арендная плата на добычу нефти и газа. Поэтому, конечно, они, вероятно, какие-то свои инвестиционные проекты приморозят, какие-то скважины, которые они могли бы расконсервировать и увеличить добычу, они э, снизят и так дальше. Вообще увеличивать на сегодня арендную плату, это было, наверное, одно из самых недальновидных решений на все. Ну, и еще не приняли. От вот, к Абмине, скажем так, в Верховной Раде уже лежит законопроект. Кабмин его несколько изменил, подкорректировал. Кстати, не в лучшую сторону, потому что добавил, mm -hmm. я же говорю, уголь, добавил там руду и так дальше. Но он лежит в Верховной Раде, завтра будет час че, и судя по тому, что заседание будет закрытым, все готовится к тому, чтобы его приняли. Mm -hmm. То есть, если не поздно, конечно, гораздо разумнее было бы найти другие способы сыскать наполнение бюджета. Потому что подготовиться к войне, война это сейчас самое важное. Понятно, что все должно идти на фронт. Понятно, что все налоги, налоги надо, ну, доходный Сейчас бюджет надо повышать. Но ее нужно повышать не таким образом, чтобы убить те промышленные предприятия, которые еще теплятся, то, что еще работает. А, máme ще запитання. Добрий вам вечір. Алло. Алло. Важко долукатися наших глядачів. Вечір вам добрий. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Я могу задать вопрос. Так, ви можете поставити своє запитання. Будь ласка. Я хотела бы спросить, вот, э, все время говорят о том, что э, надо, как говорится, затянуть пояса и так далее и тому подобное. Честно говоря, меня интересует совершенно другое. Вот, не кажется ли вам, что вот это вот второй геноцид против Украины? Почему? Потому что призываются э, служить э, дети... Вот, и... Алло? Да, и... Ну, мы, мы зрозуміли, суть мы зрозуміли. Дякуємо вам. Будь ласка, коментуйте. Ну, я тоже считаю, что есть второй геноцид против Украины, только его проводит господин Путин и Россия. Это факт. А что касается, э, ну, скажем, нашего правительства. Они, конечно, хотят делать все как лучше, но получается, к сожалению, не как всегда. Вот эти вот глупые решения, я не побоюсь этого слова, которые сейчас внесли в Верховную Раду, надо их просто пересмотреть, найти, и изыскать способы найти нормальные средства финансирования, правильные, для финансирования армии, так, чтобы не убить всю остальную страну, и идти вперед и побеждать. Чего им можно и пожелать. Да, будемо на це сподіватися. Повертаючись до власного видобутку, ви мені поясніть, я не зрозуміла. Ми так мало видобуваємо свого газу, тому що у нас його немає, ну тобто немає покладів, чи тому, що у нас немає компаній і які здатні збільшити видобуток. Понимаете, у нас на самом деле есть очень хорошие возможности по увеличению добычи газа. То есть мы можем, если мы правильно рассчитаем, сделаем правильные сонные программы, если мы будем смотреть в долгосрочной перспективе, мы можем полностью отказаться от российского газа уже через 10 лет. То есть у нас есть скважины, которые можно расконсервировать. У нас есть газ, скажем так, ну его тоже причисляют к сланцевым, но это не совсем сланцевый, там из трудноизвлекаемых месторождений. Есть куча коллекторов там труднодоступных, куда можно проводить горизонтальное бурение, другие виды там бурения, когда можно доставать те объемы и очень сильно увеличить объемы добычи. За это время, пока мы там исчерпаем эти месторождения, мы сможем mm -hmm. построить теоретические лнж терминалы и организовать реверс и так далее. То есть, все это можно делать. Но просто в том, что сейчас, к сожалению, пока никто не думает долгосрочно, никто не вообще не загадывает. меня такое ощущение, что люди, которые сейчас сидят в Минфине, Минэкономике, э, они думают только об одном: как спасти ситуацию сейчас, mm -hmm. а, а то, что она при этом можно убить, все че, равно через 2-3 месяца, такой мысли ни у кого даже в голову не приходит. Это очень плохо. То есть никто не делает долгосрочные программы. Кстати, прошлая власти их тоже не делала, этой власти хотя бы есть оправдание, потому что они не делают, потому что у них, как говорится, дом горит, и понятно. Но, тем не менее, нужно все-таки задумываться об этом, угу. нужно идти на два шага вперед и стараться не принимать решения, которые сегодня ты, может быть, закроешь дырку в бюджете, а может быть нет, еще не факт. А через три месяца ты уничтожишь целую отрасль, и в том числе и газодобычу. Угу. Какой шанс, остальное запитания. какой шанс в Украине выиграть судебный процесс против «Газпрома»? Ну, смотрите, из всех компаний, которые uh, судились с «Газпромом», фактически uh, процентов uh, 60 в суде добились победы. Процентов 40 uh, договорились вне суда и тоже на выгодных для себя условиях. Вот и весь ответ. То есть, фактически все победили «Газпром» и добились от него тех или иных скидок. Какие для нас выгодны эти условия? Потому что Украина хочет 265,5 долларов. Uh... Россия пропонує 385 долларов. Яка цена для нас оптимальна? Смотрите, Украина на самом деле готова была бы закупать этот газ и по 350 долларов, по 340, по той цене, по которой мы сейчас получаем его из стран Восточной Европы. Вопрос не в цене, а в формуле. Потому что Россия говорит следующее: 380 на самом деле для вас стоит газ 485, но мы вам с барского плеча даем 100 долларов скидки. Угу. Это их позиция. Украина говорит: нет, пожалуйста, давайте, у нас будет 350, пусть, но это будет по формуле рассчитано. Это будет нормальная цена. Потому что в Европе можно купить газ. Который транспортирован через Україну в Європу, потім возвращен обратно сюди по 350-360. Но это нонсенс. Тобто mm -hmm. очевидно, что цена для України завышена. Я думаю, что после введения всіх санкцій, после крушения Боинга, после того, что європейці увидели, узнали последнее время о России, Росія Путіні. Нам нужно йти этот суд и побеждать. І до того часу, поки не сідати за стіл переговорів з Газпромом. Ну понимаете, переговоры, вот тут я немножко не слышусь, переговоры не всегда могут быть, вопрос только в качестве переговорщиков. Если есть переговорщики, которые могут убедить «Газпром» принять сторону, они будут видеть, что ситуация mm -hmm. безвыходная для них, да, что они по-любому проиграют, то, конечно, лучше договориться, это будет быстрее и менее болезненно для всех. В конце концов, нам зимой не придется с вами мерзнуть. Будемо дуже сподіватися, що нам таки не доведеться мерзнути. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, що спілкувалися з експертом з енергетичних питань Олегом Гаврошем. Я з вами не прощаюся. Вже за кілька хвилин у нашій студії з'явиться міністр е -е, аграрної політики та промисловості Ігор Швайка.